Я бы их хотел объяснить следующим образом. У нас нет противоречий, допустим, между группой, которая касается рима Белоцерковской или Константина Матвиенко. Потому что действительно существуют проблемы с местным самоуправлением, с территориальными громадами. И вот то, что делает группа Рима-Белоцерковская, это очень важно. По сути, они на местном уровне, региональном, они начинают процесс учредительной власти. Вот то, что происходило в Запорожье, да, я помню, это было провозглашено суверенное право территориальной громады осуществлять власть на той территории, которая есть. Конституционный процесс это не процесс одного дня. Это процесс, который может длиться 3-5 лет и так дальше. И существуют некие конституционные циклы. То есть рождение, развитие, старение и умирание. Как только в стране начинают говорить о том, что Конституцию нужно спасать, нужно возвращаться к Конституции одной, другой, третьей, так вот мировая практика говорит о том, это значит, что Конституция умерла. Когда мы говорим о национальном собрании, я могу, конечно же, повесить на себя вот вместе с Константином и с тем же Матвиенко и многими другими на себя медали и сказать, ребята, а мы тут с 2004 года говорим о конституанте. Речь идет о другом. Вот этот пассионарный всплеск, который произошел на Майдане 1 декабря, это абсолютно уникальное явление. И то, что здесь люди провозгласили, они говорят о следующем: они уже все сказали вместо нас, они решили, нужно изменять систему власти. О чем это говорит? Это говорит о том, что в стране политический, экономический, социальный, геополитический кризисы говорят о том, что Верховный Совет не выполняет свою роль как законодательный орган власти. Социология говорит о том, что на Майдане люди за европейский выбор, против беспредела милиции, за перевыборы всех, за оппозицию, оппозицию поддерживают не более 10%. Мы не имеем права сегодня выходить и говорить, оппозиция нас не устраивает или не устраивает. В целом они говорят правильно, и мы поддерживаем их позицию. Но мы не хотим смены одних на других. В 2004 году мы поменяли. Поменяли депутатский корпус, правительство, все остальное. По сути, на сегодняшний день мы видим, что, ну, например, Арсения Яценюка про с Сарангутангом. Говорят, что у него столько мозолей, потому что он поменял кучу места, толку никакого. Друзья мои, нам не нужна смена правительства или депутатов. Это уже мы понятно. Должны, да, мы Это, уже понятно. Это уже понятно. Конкретно. Давайте да. конкретно, конкретно вопрос конкретно. о смене конституции. Смене мы смене Конституции. Национальные сборы Національні збори, які, про які ми говоримо, вони покликані виключно для одного: це для перезаснування держави. Це є установчий процес. Це не тільки бажання громади, яка зібралася тут і проголосила про національні збори. Це бажання громадської асамблеї України, яка в себе об'єднує близько 700 громадських організацій. Це бажання громадянського конституційного конгресу, який проголосив процес установчої влади в 2011 році. Це бажання багатьох інших спільнот громадських, які говорять про перезаснування і про необхідність внесення змін і розробки документів. Те саме, але в іншому ракурсі сьогодні проголошено і політичною елітою. Це те, що стосується конституційних зборів. Тому мова йде про те, що національні збори це які. Збирають представників з усієї України це легітимація прямої демократії. Це... ні, я от ви, ви ні, подождите, извините. Но вы вам задали конкретний вопрос. Конкретно. Вы сказали красивый спич, извините меня, да. вдохновляющий про зміни системы. Конкретний вопрос заключается, какие конкретные изменения вы хотели бы внести от имени украинского народа? Или предлагаете внести в новую редакцию Конституции, конституционный процесс, принятия которой вы хотите инициировать на этих сборах. Конкретно. Это Алексей, по, нет, Алексей, потому что. Я я Римма Белоцерковская четко сказала, что, вас, что если, если, она, запод, если она заподозрит, что Юрий Збитнев хочет через национальные сборы протянуть стоп, изменения в Конституции. Мне краснотикаво, не не не, кто интересно, не было у каждого есть своя сексуальная жизнь. І кожна свій досвід. Причому тут Ріма при за подовжом, тому що за неї сорок сорок територіальних громад ну, тарази раз, раз, робота определенна сьогодні. Вона сказала поважна Ріма, яку я поважаю, зразу давав слово її давав інтерв'ю і так дальше. Коли я її останній тиждень я з Олексієм прошу, дайте модель на підставі того досвіду по створення 40 модель. Вона сказала тут публічно нема. Послухайте, будь ласка, немає її ні у Збітнєва, ні у Ріми, ні у Льошу. Ні це мене. не значить, що її треба займа... займати новою Конституцією ми її... на, на... Національний ми, ми, завжди, що ми робимо Спочатку аналіз Зараз треба було озвучено. існування, бо меншої крові. Якщо ми проаналізуємо 96-го перехідні положення 2004-го, я зрозумів, що нам немає підцепитися. <кій> я от, Володю Кравця, той, який писав про конституційний переворот, я його визвав Дровобича, але він, слава Богу, відзвонив, той, що побіг. Почитайте про конституційний переворот. Він дійсно іменно фахівець по конституційному праву сказав, що буде тільки зі мною говорити. Назбираю ці всі дані, принесу роздам. Це такий самий, як я. Він просто не може говорити не про те, що не він. Чего у него феномен? Он феномен не провокатора и зрадника, а феномен человека, который только то, что он делает, он смеет. <как> а но я его ценю, потому что у него есть, есть... изменения. Но нет, он не говорит об этом. Он, он говорит, говорит абстрактно. Я прошу извинить, это не дискуссия, это да, уточнение. Да, да, да. Алексей, мы говорим о разных вещах. Процесс учредительной власти или проведение конституционного собрания, он предполагает легитимизацию, легитимацию народной власти, общенародной. Конституция Украины не принималась народом Украины. Она не выносилась на референдум и не обсуждалась. Это первое. Конституционное собрание, которое собирается, оно может принять Конституцию, может не принять Конституцию, может изменять текст или не изменять. Вот здесь включается Рима Белоцерковская, Петров, Сидоров, Николаев и так дальше. И мы решаем, если мы говорим о том, что страну нужно подготовить, к ближайшим 30 или там 10 годам кризиса, к посткризисному периоду. И мы все вместе решаем, что территориальные громады должны получить такие-то полномочия, они а другие третьи. И вот тогда принимается решение, что да, мы будем изменять конституцию или не будем. Конституционное собрание – это не новая конституция, это механизм, инструмент для легитимации власти народа. Все. И, и, поэтому и его досвид уникальный. Видите, что происходит? Вот я только что с коллегой, я, <coughs> я считаю, да. Вот, я уже написал книжку «План русской Украины» и так дальше. А он пока еще не вникает. но он уже ведет дискуссию, дают из Мне интересует, З Юріка максимально, що він може дати національним збором. Максимально І він корисний тим. Я навіть з ним у нас немає ні договоренності. Дивіться, я сьогодні не сказав, те, що казав Володя. Коли ти крадеш конфетки, він був в дідомі в магазині. Він крав от Володя Волков, просто крав конфетки. Це Я Розкажу просто чого ми з звітні відкриті і прошу не використовувати, що сказали про Звітніва, про мене, про Білоцерковську. Тут всі цінні. Так от Володя Волков розказав вчора таку притчу, що він сам з Дідомою з 9 до, 9 до 14 років крав конфетки і печення в магазині, десь там біля дідому. І каже, я вже так набатикався, що я був ну, завжди був совершенен в цьому всьому, тобто я не мінжувався, що мене зловдять. І коли мені було 14, мене ця тітя підізвала і каже: сину, я взагалі 5 років знаю. что ты крадешь эти конфеты и пряники ты мне не скажи, я тебе буду так давать вот я тебе скажу, Петя -петя я вообще перестал красные конфеты поэтому мы с мы не собираемся красные конфеты, поэтому мы выглядим иногда, как Володя сам. просто тут только мотивация Я, секундочку, я вставлю реплику на правах ведущего, дело в том, что вот то, что вы сейчас обсуждаете это прекрасная тема для заседания стратегического комитета юридического комитета для вынесения решений но, меня, Валерий, здесь... Валерий, Валерий, да. Сейчас это надо основа. будет вынести решение это, это нашей. Но да вы не знаете, куда. Так мы дальше... Может вы пойдете, быть, войдет. такое что не пойдем. Если может быть, если поведут, сейчас. Поведут это... Конечно. Это... Конечно. Поведут. Это... конечно. С Россией в Вы будете а выполнять это основу. Это... Да. Да. Нет, сейчас я это. Руки. Руки. Я создательно сказал, что я хожу в отдел идеологии. Я руки. Мне сказали, я должен обеспечить... Смотрите, и вот именно об этом сейчас... А, идет а вопрос, что сказали и куда мы пойдем. Смотрите, я здесь полностью поддерживаю Ину а, и Алексея. Они правильно поставили вопрос. Потому что мы прогласили национальные нам треба сборы. форму, нам требует сказать. Вот, вот мы что сказали. Подождите, Засбор, нам надо развесить? четко сейчас озвучить задачу а, да. Значит, национальных сборов. Давайте не а, про конфеты. Они правильно поставили вопрос. Значит, речь идет о чем? Что мы должны сказать всем гражданам, всем гражданам? гражданам Украины? Значит, на сегодняшний день ни один гражданин Украины, территориальная громада, громадская организация, партия, никто не имеют полномочий для осуществления прямой демократии и непосредственной власти. Так тоже. Есть. Я лично, я лично, да я лично. Есть. Да, есть. В каком случае? Например, через представительские органы власти. Безпосередньо есть. Безпосередньо, да. Но для того, чтобы они осуществились на том уровне, о котором говорят наш юридический отдел, один, другой, третий, мы должны создать орган, учредительной власти. Я не имею права даже предлагать вам вот что-либо. Конституция это отдельно. Это то, что будет решаться потом. Это потом. Да, это меня не касается. Меня касается создать орган учредительной власти. На чем я блююсь в течение уже последних 7 или 8 лет. Это процесс. Сейчас конституционный кризис. И поэтому Конституция это желание рядовых граждан осуществлять власть непосредственно. Это консенсус между гражданами и властью, это консенсус между элитами и гражданами, это прежде всего новый стимул для развития государства. Это возвращение к истокам рядового гражданина, который может включить социальные лифты, заработать деньги, стать политиком, бизнесменом, ученым, врачом и достойно жить в этой стране. Мы создаем инструмент. Вот его идеология. А потом, вот все, что скажет Рима, Петров, Сидоров, Ильченко, Шашкин, все остальные, вот тогда вы будете это делать. Пока этого инструмента нет. Для того, чтобы пойти в Верховный Совет, я должен заплатить миллион долларов. Для того, чтобы попасть в Киев Совет, я должен заплатить 300 тысяч долларов. Потом, для того, чтобы занять должность, я должен заплатить миллион долларов, а потом украсть 10. Это нескончаемый процесс. Его нужно прекратить провести политическую иллюстрацию тех, кто 10 лет, 20 лет, и я в том числе, не должны иметь отношения к тому, что будет завтра. Не нужно ни меня подозревать, ни Игоря, никого в конфетах. Мы организовываем процесс, потому что мы имеем достаточные знания для этого организационных возможностей. Для того, чтобы сегодня власть не пролила кровь, а гражданин поверил, что он может лично изменить все в стране. У меня все. Спасибо. Одно маленькое Юрий. Да, мы с вами на одной стороне, вы говорите о процессе, о процессе mm -hmm. создания ядерной бомбы, то есть создания национальных сборов, да. как мегаинструмента. Но, например, тот же Медведчук уже 10 лет бьется над проведением референдума прямого народовладия. За что за голосование за ЕФ? Это очень важно сейчас на Работы, это. Так дальше не пойдет работа нет, этого оргкомитета, не поверьте нет, мне. Речи, нет, вы под... давайте. Я не знаю, что вы будете работать. Конечно, мы, если это нет. Цены, с моделью, что мы, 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 мы сейчас закладываем, Юрий мы сейчас тысячи <coughs> работы <coughs> рабочих, рабочих комитетов. Модель, послушайте, будь ласка, не надо ни одного рабочего комитета, пока Конечно. не будет закончена модель, что мы и хотим. Я вам доверяю. Так не, вы мне а, не доверяете, подождите. пока не что с нами работать. И вот как раз они сейчас хотят народить, не мешайте. Видите, что я закнулся и с конфетами. Национальные кину. сборы это супер инструмент легитимизации чего угодно. Государства, государства. Государства. Что да, мы да. хотим ли вопрос, ли что, ли что через ли них протянет и кто, и кто Что мы обстоят, будем Легитимизировать Это просто сборище людей а, будет но, но то что будет вынесено да, На голосование Это и есть суть значит, Друзья мои Если бы я 10 лет тому назад Или 15 Сказал что стране нужны национальные сборы И да, Мне бы объяснили что я сумасшедший и, по крайней мере, когда мы только начали об этом говорить, Инна Богословская всем известно сказала, да какие проблемы у Конституции. Прошло, прошло два года, и все начали об этом говорить. Так вот, сегодня власть имеет 10% доверия в население. Все понимают, что стране нужен А, новый менеджмент, Б, новая структура управления, вот, нужно включать социальные лифты и решать массу вопросов. Вот. Мы не делаем до сегодняшнего дня, и надеюсь, ни одной ошибки Стой. в этом плане. Потому что существует вот то, о чем говорит э, начальник штаба. Мы имеем одну структуру и комиссии, которые осуществляют внутреннюю организацию работы и, существует... распределение. и распределение обязанностей. Существуют комитеты, которые направлены по организации инструмента, который называется конституционное собрание или национальные сборы и так далее. Следующим этапом, который у нас будет завтра, о котором мы сегодня начали говорить, но еще не пришли к окончательному выводу, это будет предложение концепции тех изменений, которые сегодня необходимы, о которых, о которых говорят различные интеллектуальные сообщества, инициативные группы, кусочки территориальной громады и, и так далее. Мы это должны собрать. Потому что А. То, что делает национальные э, э, конституционные сборы э, возглавляемые Леонидом Макаровичем Кранчуков, это косметика, которая не позволяет стране развиваться. Страна на сегодняшний день находится между двумя проектами: речью о и Московской империи. Вот. Мы не имея своего проекта, мы провалимся и уничтожаемся. Речь идет о формировании украинского проекта. И следующий этап, который тоже мы будем делать, мы будем предлагать, набирать кадры. Для исполнительных направлений. То есть, когда до исполнительной власти. Не, не значит, что мы будем завтра уже кого-то куда-то назначать. Нет. Мы должны понять вот эти вот все вопросы. Есть ли эти наработки? Да, есть. Нужны ли они? Да, нужны. Но сегодня первое, и что вы делаете, самое важное, это организационная работа и формирование комитетов для создания инструментов. Мы делаем. Да, мы делаем. То, что этот инструмент нужен, это да. Теперь вопрос, для чего и как это будет все происходить, это будет вот сейчас, вот в ближайшие недели-две мы это все увидим. Потому что, как говорилось, там Бендер быстро только кошки родится. Это процесс. Поэтому подождите что еще хотя бы 2-3 дня. Они занимали десятилетия, Ирина и Юра, а да. вот этот бунт <свят> тоже <свят> заставил <свят> располагать. <свят> <Кому? свят> Слава <свят> небесам это и дорогам, что мы заразь, но мы не заново... но, Юрий, ну вы понимаете, что выходить публичный контур с предложением национальных сборов без предложений okay. того что они должны друзья мои реализовать бессмысленно а мы Алексей, не, мы не мы подождите да. я сейчас... Алексей, существует как минимум 5 или 10 проектов конституции о чем вы говорите мы должны предложить существует... публичный механизм формирования единого проекта конечно да. это завтра поэтому все... разделите 8. правильно 8. говорит Валера одно потом другое, потом третье. Вот. Нельзя, нельзя Нет, смешивать. Главное, чтобы это было, это работа. Да. Она была публичной. Именно да для этого создано стратегическое. Все, я закончу. Спасибо. Удобно стоять.